Всем привет, дорогие друзья! А я снова сегодня на огороде. Лучок свой полю. Каждый день, девочки, у нас идут дожди. Болото. Посмотрите, что творится у соседа. Стоит вода на разорах. А я весь огород прополола. Мне осталось дополоть здесь лучок. Щавель здесь. Там цветы у меня, бархатцы. Все заросло травой. В огород, девочки, не влезть. В перерывах между дождями и полю приходится пропалывать. Стала полоть, вы знаете, что она выводились жабы, лягушечки маленькие, как поползли, попрыгали вон туда на грядку с клубникой. Это просто кошмар. Я гнала, чтобы здесь и втяпкой не задеть. Ну, хожу, рыхлю, полю лучок. Лучок, девочки, наш отошел от нашатырного спирта. Я его поливала нашатырным спиртом. Не мешало бы, конечно, еще его подкормить. Так как земля здесь пустая, навоз в этом году сюда мы не давали. Муж на зиму сажал здесь лук сам. Вот так. Укроп у меня здесь тоже навылазила. Посмотрите, уже зацвел. Самосеем сеется. Я его и не убираю. Так, немножко, девочки, вырываю его. Навырывала здесь на разоры лишний, который торчит прямо с луковичкой, чтобы он не мешал развиваться луковичке. О, вот такими делами занимаемся. Сегодня до 29 тепла передает. Жара, жарища. Вчера я тоже целый день на огороде. Целый день, с утра до вечера. Ой. Накучила свои помидорки еще. Тыквочку прорвала. Огурчики прорвала. Девочки, кабачки. Не вылажу с огорода. Не вылажу с огорода. Ой. Дел и работ полным-полно. Как кто-то сказал, что я не работаю и занимаюсь собой любимой. Вот моя любимая, девочки, работа. И мальчики, кстати, это пишут такие гадости мальчики, что я ничего не делаю и бездельничаю. Вот оно, мое бездельничество. В огород не влезть. Посмотрите, сколько травы. Это все, что мне осталось прополоть. Кусочек лука здесь я дополола, протяпала. Щавель в этом году я посадила молоденький, пересадила. Эта грядка тоже заросшая, надо прополоть, порыхлить. Клубничку вчера собрала, клубника гниет. Наверное, всего лишь литра три, девочки, собрала и мальчики клубники в этом году. Клубника никакая, дожди идут и идут. Вот посмотрите, что творится. Вон, видите, на кустах, здесь, если бы мне, здесь не будет видно вам. Ну, везде, вон, ягодки висят, посмотрите, какие гнилые. Просто гнилые, вон, сынок, покажи. Просто гнилые. Я что смогла вчера собрала, сделала, сынок, с сахаром поел и все. И вся ягода в этом году никакая. Ой, солнце светит, ничего не вижу. Сынок меня снимает. У меня сегодня, девочки, свой оператор есть. А то я сама себя снимать не могу. Ой, вот так. Немножко с вами поболтала, поговорила. Дальше буду работать. Работа у меня еще не в проворот. Картошечку там нужно прополоть. Ну, мне ее обещал прополоть сегодня сынок. А я занимаюсь здесь прополкой лука. Буду сейчас полоть клубнику. Цветы вон бархатцы. Вон, покажи, какие у меня бархатцы. Пройди, сынок, посмотри. Покажи, вернее, людям, что у меня творится. Два раза полола, видите что? Сюда влезть никак не могу. Смотрите, что творится. Все это мне нужно прополоть. Вот мой рабочий инструмент. Кто думает, что я ничего не делаю и ничем не занимаюсь. Вот эта тяпка моя. Вот эта тяпка, все полю, рыхлю. Ну что, друзья, продолжаю я дальше работать. Прополола щавель. Скажи, сынок, щавель чистенький. Начинаю полоть, девочки, цветы. Половину уже прополола, бархатцы, они у меня зацветают уже, посмотрите. Маленькие-маленькие уже цветут. О, разными цветочками, видите, разным цветом. Ой, жарище, бегаю. Девочки, только пить воду. Очень жарко. Меня снимает. Разную чумазую. Ой, не знаю, я уже устала. Но мне, девочки, осталось дополоть еще клубнику. Такая земля вбитая, такая тяжелая.
просто квакает, как у нас говорят, земля квакает. Это когда очень-очень сырая земля. Видите, тяпка просто не лезет. Здесь я порыхлила, но невозможно просто тяпать землю. О, у меня цветы заросли. Пока спасала овощи, цветы свои я забросила. Сейчас надо их прополоть. Сейчас прополола, как вы видите. Еще клубника мне осталась. Возьму, наверное, я культиватор свой. Буду пробовать культиватором, потому что тяпка здесь просто не влезть. Дожди идут, землю убила, просто всосала. Сынок меня снимает, меня сегодня снимает оператор, я балдею. Балдею наконец-то. Не знаю, что он мне там наснимает. Смеется. Ой, не знаю, девочки. Сын мне помог, убрал траву по разорам. Там еще осталось, вон, видишь, кучка целая. Ведерко соберешь. Немножко помогает, потому что одна я не справляюсь. Забросила дом, забросила все на свете. Сижу на огородах днями. Вчера с утра до вечера на огороде. Пришла часов 9, никакая. Прорвала тыкву, огурчики прорвала. Здесь, вон, видите, вон, сейчас попробую тяпать. Очень вбитая земля, сырая. Вон, поближе покажи. Это же не вбить землю тяпкой. Я не знаю, руки болят. Это вот тяпать, вот что творится. Как это порыхлить. Ой, каша. Просто каша. Море клубники сгнило на грядке. Так жалко, что в этом году, девочки, мы без ягод, без клубники. Ни груш, ни яблонь. Ни черешни, ничего нет. Ни смородины, ни поречки. Малина, может быть, немножко будет и все. А так без ягод. Даже яблок нет. Ни одного яблочка не висит на дереве. Ой, ну я немножко отдохнула, передохнула. Сынок показал, чем я занимаюсь. Спасают свои цветы. Это бархатцы у меня. Вот в такой траве. Видите, что? Я их полола только один раз, и один раз рыхлила. После посадки все, сюда больше я не залазила. Некогда. Некогда дороже овощи. Спасала овощи, прорвала морковку. Наверное, раза два или три. Полола, рыхлила, что-то пересаживала, досаживала. И было мне не до цветов. Сегодня решила влезть в свои цветы. Потому что скоро я их, девочки, не найду в траве. Вот что. А здесь вон красивенько стало. Здесь я порыхлила, убрала все, цветочки цветут. Травичку эту я с разоры потом вот так тяпочкой сгребу, ведро пособираю. Будет чистенько. Сегодня солнечная погодка у нас и, наконец-то, без дождя. Сегодня дождя не обещали, но у нас, девочки, до 29 градусов тепла. Наступило настоящее пекло. Пекло у нас. Ой. Настоящее пекло. Я полю, слушаю пение птиц. И все. Обычно музыку с собой беру. Мне сынок оставил колонку. Сам в армию пошел, а мне колонку свою оставил. Моя поломалась. Обычно я музыку слушаю на огороде. Но сегодня хочу в тишине. Пение птиц слушаю, девочки. Наслаждаюсь, загораю на солнышке. Вот такими делами занимаюсь. Щавель хоть свой прополола. Щавель молоденький посадила в этом году, как я уже говорила. Потому что мой щавель рос вот на вот этом месте. Вот на вот этом месте. А здесь, девочки, пустая земля. И лет 20 я все сажала, пересаживала каждые 3-4 года свой щавель. И он у меня просто перестал расти. Пересадила на другое место. Может быть, в этом году что-нибудь и срежу. Вон, видите, какой молоденький уже нарос. Красивенный. Надо чем-то побрызгать. Кто-то начинает его объедать. Дырочки на щавле появились. Муж мой вчера подкормил смородину. Что-то там, не знаю, что купил, я косил баночку. А он от радости давай все подкармливать. Все, что не видит. Льет и льет. На все растения, на все кусты, на все на свете. Все подкармливает. Ну, пускай. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало, как говорится, пускай радуется.
Может быть, и правда поможет. А то смородина, девочка, у меня никакая. Муж у меня кусты обновил 3 года назад. И 3 года у меня кусты не растут. Не растут. Мы без ягод, без смородины. А варенье-то любим. Я люблю смородиное варенье с малиной. Делаю такое сырое с сахаром. Обалденно вкусное. Ой, вот так. Обалденно вкусно. Но ягод нет. В этом году буду покупать снова персики, абрикосы. Готовить, девочки, мальчики, повидло с абрикос. А больше и нещего. Больше и нещего. О, жарище. Только хожу и пот вытираю. Или майка обтираюсь. Я вся разная, девочки. Не смотрите на меня. У меня рабочий вид. Полностью рабочий вид. Я уже не переодевалась. Вчера целый день в этой майке проходила. Разная чумазая. Одним словом. У соседа жуки вывелись. Вон там обрабатывает. Скоро и у нас появятся. У нас, как я уже показывала, картошка чистенькая. Ну, там-сям жуки, муж, пособирала. Так, чистенькая. А на помидорках вчера на дом кустике нашла маленькие жучочки. Или как их? Жучки. Жучки колорадские маленькие. Такие коричневые, которые уже вывелись. Я их просто стрессанула на землю, да и все. Помидоры рыхлила весь вечер вчера.